21 липня ми на старокінному ринку в Одесі. Знімаю вони. А що це за порода, старобласка? Шотландське? Ага. такі. Класний собі. 300 долларов, так? 400. Ну то можна да. старовати, так? Я понял. Тут просто хожу спрашивает, цена, да цена плюс-минус да, да. одна и та же. кого? Мать, девочка, да. Притем, но они уже все А сколько им? три месяца. Три месяца. 3 3 месяца, да. А у тебя голубые глазки, да? А голубые да. Глазки, да, а у а а это... Я, б... Я вижу, вижу, вижу. Чтобы это? Маскировка я могу его достать, показать. Не, я думаю, или было для видео Всего снимаю, для для, а? для YouTube снимаешь? Для YouTube, я думаю, да. да. Я думаю, может к вам кто-то будет обращаться Хорошо. среди наших подписчиков. Да. Красивый, спасибо большое. Спасибо. Да. Так что 300-400 долларов и у вас будут такие чудови. Женщина. Запах тут, конечно. Красунчики, все красунчики. Вот все. Для... М -м -м. Кишки для любителей. Но я не знаю, мне чему все не, не дуже подобаются. Какие-то они бритки. Вот еще. кошачий ряд. Давай, зайчик, пока. Красивые. Не хочу я сегодня работать. Мамша шотландский хотя. не, хочу. я работать. Какие По той стороне идут собачки. А тут кошечки и красавчики красавчик майкунчики другая порода сколько вы стоите скажите разные цены сейчас цены сильно упали вон девочка 150 это 250 и 300 мальчик ага ну, в принципе только адекватные да, цены большие. это летние цены да. э, таких цен не будет они ну, до 8 килограмм да раз да. мальчики до 12 девочки до да. 8 да, да. это мальчик красивые Три месяца и недельки. Привитые, да, Две прививочки есть. Красавцы. Да. Этот вообще. У вас мальчики или девочки больше интересуют? Меня интересует красивое видео. А моим подписчикам, может, они приедут к вам а, и, и купят их. Хорошо. Посмотрят, удивляются, какие красивые. официальный они. питомник, есть mm. другие детки, есть шотландцы у нас вот такие, полторамесячные. А разного и, возраста. И Под по чем такие стоят? Э, такие стоят 300 долларов. Ага. Есть э, другие окрасы, есть фавны, голубые, э, тикированные, э, шоколад есть и таби. Короче, очень большой ассортимент у нас французов. Классные, Вот да. телефончик если надо. Да, да так, так что, что. Это официальный международный. Телефон. Кто, Кто хочет, хотите? обращайтесь, купляйте таких красивых кошенят. А так что, я, ну, спасибо да, вам. Все, да. угу. да, красавчики. Смотри, они подернул, подернул. Смотри, они стишутся, а. Пойдемте, наверное, на собачек. Что там мне кошечки? Это прекрасно. Но мне кажется, что собачки еще лучше. Чихуашки а? этот... у нас есть. Все мопсы такие маленькие собачушки прикольные классные все зажаренные уставшие мопсики все старахонные шпиц собаки это, это средний ванражки ага а называется. он такой большой уже да. Год, а, что а, а еще, еще есть больше? Да, есть еще большой штиф, он по а, колено идет. Большие, ага. есть, да, там разные градации. Ну, у... Начинают мини, заканчивают большие. Как у на всех, да? Да, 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 у всех как, да, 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 да. А сколько да, такое стоит? 3000 рублей. Ну, совсем, как говорится, так недорого. Даром, я даром, да. Он задержался, у меня в больнице лежало два, 2 два у меня еще один такой есть. Я была в больнице, я вот тут они подросли без, без, мамы. Красавчик. Очень Какой? Мне Может подписчики будут рады приобрести такого друга. Приезжайте на снарокунный да, рынок. Хорошенький, вижу. красивый. Да. Вайперу, да. да, так что будете обращаться. Красавец, красавец. Надеюсь, у тебя будет хорошая Прекрасная семья. И вот такой красивый. И такие дети, мальчики, девочки. Ага. А это сколько стоит маню... такой 500, есть дети ага. дешевле. Короче, ну, надо, надо, кто надо ждать, себя. пока, не подрастут. Для себя, кто интересуется, будем договариваться. На 2-3 месяца цена. Ну, ну так это у всех случайности происходят, да. да? Я задержался, да. Я поняла, да. У меня 8 штук забрали, а Красивые. А это такой же, да, с этой породой? Да, порода а, одинаковая. А. Только это не, ну я будет. понял. Карликовый. Это, это будет да. мини. Красивый. Килограмма два больше. А. Отличный. Папа Шикарный. маленький, мама маленький. Прекрасные собачки. Ну, да спасибо. Видите, аппаратеры отменные, нежные, ласки. Великолепно. Не кусаются, не кидаются. Целовательные дети. Все, спасибо. Я думаю, что у вас их в ближайшее время купят. Порги кто? Кто любит собачек? Вот так, <плес> что у нас тут далее? Тут <плес> идут <плес> меньше породы. Все, Я не знаю, как. <плес> Но очень <дуже> приятно. <приемлемо. плес> крутые такие <плес> уделяхи. Спокойно всем. Тут среди собак зачесались майкуны. Кто хочет приобрести. Маленькие зверьки. Ой, какой хороший мальчик дорогой. Федя. Это, может быть, французский. Я снимаю, смотрю, какие красивые у вас собачки. Можно? Спасибо. Еще покупать надо собачку. Не только Я думаю, подписчики купят. Трошки агрессии от таких продавщиц. Не разумеется, что мы дорогу можем... Рекламу, какие красивые. А что это за порода? 104. Скучно. А что такие стоят? 50. Месяца два. два? Да, два месяца. Красавчики. Больше, дальше, а. Красавчики. Ну, они небольшие вырастают, да? А, он Ага, вот телефон даже вот, так что, кому надо, завертайтесь, дуже приемные собачки. Так, сибирские хаски у нас И это вот он Кому потребно Такие классные сабацюги Взвертайтесь Можно все купить И для Такие красивые сабацюги Им очень жарко Жарко, да? Дняги красивый, красивый. Да. Вот еще что тут у нас есть. Вот так ну, что, Йоркширский а терьер, обращайтесь. Я могу Джет вот... Это как фильмы. Ну, все, потом Маска ненавижу, был. Вот такие.

Сколько такие стоят? 600 долларов. Это вообще запорода. Кавказ. О, это то, то, что съест всех гостях да? Это территориальная рабочая да, ну, для охраны дома. Классные, красивые. Телефон. Телефон бы вывесили, все же снимают. Да. У людей видео там по 3 миллиона набирают просмотры, и у вас ну, как бы реклама неплохая будет. Красавцы. Если у вас просмотры миллиона, мы вам так телефон. У меня нет, к сожалению, Но я стараюсь. Всего хорошего. До свидания. Всем благодарны. Можно купить такую красавицу. Хорошо у нас тут чихуахуа. Я бы чихуахуа. вбирала прекрасные. Собачка откушает ковшает свой корм. Короче. Вот. Какие красавцы сколько стоит ваши 12. прекрасные 12 тысяч гривен, да? И красивые, Нет, немецкие. ССУ, привитые, чипированные ага. полностью, готовые уже к выгону. Сколько им это? Месяца три уже, наверное? Три месяца. Три да? недели. Хорошие, умные, красивые. Ждут своих хозяев. Да, так что покупайте, кому надо. На сторонном конном рынке. Спасибо за информацию. А чу хуа ты хуа. Там испаніели и йок. Давайте по той стороні підемо. Бо я там ще не ходив. бо нас забьют ще. Это московские. Такі взгляды, Какие взгляды. Алёсей такой, такой, добрый, наверное. А может и не очень. Неизвестно. Ну, точно жарко, да? Всем жарко. Красивые собачки. <соценно> так, что у нас тут? Можно. А это звучит. Ай, свидетель, это мальчик. Девочки, вот это. Вот это все время бросают, девочки. Там есть девочка. Какой цены? 500 и 600. 600 цветные. Такие красивые и беленькие. Дети с документами, с чипом уже, с прививочками, все как положено. Кому нужен друг? выпрыгивать хочешь высоко. высоко высоко красавцы спасибо, спасибо. идем спасибо. дальше зеленые а -а -а. а, а, нас... глазки зеленые глазки это, это биверы это а -а -а. мерле в окрасе шокаберри шоколадный Шоколад. нос Ага. И сколько такая? 500 долларов у мальчика. Зеленые глаза, крупные. Но это волосы, и это цветная генетика. Это вам не, Красивый, да. не простота такая. Господи, что за народ. Думаю, что от государства. А сколько труда вложено. Да, это понятно, и прививок, и все. Так там нам всем так кажется все. Понятно, что все, да. все сложно. Красиво очень. Этого мальчика. Им ушки не подрезают, да? Нет? нет, им нельзя подрезать У них пятнистые ушки да. Они как, немножко срезают волос Для того, чтобы они стояли а Даже вот так, рождаются они упавшие Я понял И волосы они зарастают и им утяжеляет это все Поэтому их срезают, а больше ничего Понятно это Все, спасибо есть. за информацию Я Я Совсем устал Это йорк настоящий документами КСУ Устал совсем, да? Все. Ему 4 месяца. Он чипированный. А у него а самая лучшая Какая цена? 4. Он... он приучен к поводку. Вот, его тут поводок уходит. Вот. он, ходит. он уже и сиды какает на улице. Потому, что сейчас, и когда нужно, и, и хозяева некогда. Я занят, я а если она не повысится. Я... А да. вообще, вот сейчас, его выносишь сейчас, на улицу, он тоже что делает. Спасибо за информацию. Красивые. Да, я вам Очень красивые те латы. Вот да? Все устали. Да. С Ой, какие испанели. Сейчас он же чухается. Не заразумело, чему. Ой, а тут кто у нас? Это таксы. Таксы красавки. Вон мексиканская, мексиканская... телефоны. Ну, да, это была китайская хохлада, это мексиканская хохлада. И это как... Но это мексиканская, она сказала. Она принесла книжечку. Это Нет, это нашла. Не вот Какие они слушай, кусаются, как он ругается. Ты посмотри с этой голой да. вот, вот написано здесь у нее книжечка Голые собаки. Никакие. Кости. Мешают. Но она отошла. Мексиканская. Это мексиканская голая, да? Людочка наша отошла. это. А Кула. вот. Лю Люда, Ковчуж. какая порода? У моего. То была голая.